Чему верят? Судя по этому хитрому выражению лица, я уже вижу. Давай, давай, давай. Спасибо большое. Секундочку, да и пусть ребята отъедут. Ну а мы, конечно же, продолжим. Потому что на самом деле мы приглашаем на подиум экипаж, который занял третье место в классе 2. Представители Санкт-Петербурга Филиппов Николай и Сергей. Российская Федерация. Третье место в классе 2. Ваши аплодисменты. подходите ближе. А, на самом деле оно увеличивает возможность победы в следующей гонке. 100%. И до... под финишный подиум я приглашаю восьмой стартовый номер. И вы знаете, это сюрприз. Это интрига, потому что на самом деле экипаж стартовал в классе 3 и победил в нем. И, конечно же, экипаж занял призовое место в абсолютном зачете первое место класс 3. Извините, пожалуйста, первое место класс N4. Зачет Российской Федерации. Поздравления от Алексея Ершова, конечно же, дипломы и кубки. Выступление экипажа было настолько успешным, что ребята заняли... Ребята заняли третье место в абсолютном зачете. Экипаж, который занял второе место в абсолютном зачете. Горбань Валерий. Насхание рейси. Второе место в чемпионате Украины. Четвертый этап чемпионата Украины. Как хорошо, что на автомобиле такая большая крыша. Много кубков может поместиться. Да, Валерий Иванович? вы слышите орел мотора, вы видите зажженные фары, вы видите приподнятое знамя Казахстана. И, конечно же, наши аплодисменты. Под наши аплодисменты на подиум выезжает экипаж, который победил в соревнованиях Александр Авральный 2013 года. Казахский экипаж. Салют Александр Черманенко, В первое место абсолютный зачет нашего соревнования. И, конечно же, первое место в классе 2. Ваши аплодисменты. И, конечно же, звучит гимн победителей. Гимн той страны, которая сейчас зашла на подиум. Ну что ж, ваши аплодисменты победителям. Абсолютный зачет. Ну а мы приглашаем на нашу сцену Михаила Николаевича Попиева, для того, чтобы он поздравил наших победителей. посмотрите, в какой стойке стоят наши журналисты. Это просто был выпад вот реально в сторону. Ваши аплодисменты сотрудникам масс-медиа, ваши аплодисменты победителям, ваши аплодисменты всем нам. Большое спасибо за соревнования.